Так, давайте так, ну. Раджас, ребята, включаем Раджас. По жести. Как только что было. Давай, Игорь, навали его, навали его. Представь себе, что Паша воплощает в себе все, все самое плохое, что шо... С чем ты хочешь бороться в этой жизни? Ребята, надо суровости добавить. Только что, вот как только что было. Не знаю. Потолкайтесь нормально так. Не для того, чтобы снять пуговку, а для того, чтобы тебя устроить махач. Паша, давай спровоцируй Игоря, как ты умеешь. Давай, расскажи ему, как ты хочешь, короче, что с закрытыми глазами, там, чтоб пуговка падала на землю, там, я не знаю, короче. Расскажи Игорю, как надо играть в пуговку. Игорь, вспомни, как Паша тебе рассказывает, как надо делать. О, вот это вот уже нормальная тема пошла. О, вот Ой. так. Ютуб это любит, ребята. Тут, кстати, сейчас, вот я снимаю, и тут такой свет э, на вас. Светится красивый такой. О. Есть. Вот это бой лесных оленей, короче, вообще четкий. Есть. На земле. Это ж внукам можно будет потом показывать. Oh <laughs> my <laughs> Thank you.